Коля, Ну даже не пытайся им помогать Ну что <реклама> <реклама> ты первый раз их Знаешь, что мало или что? Ну тоже, все Ну что, вот удивляюсь, скажите мне, пожалуйста Что в сюжете про русский космос Звуки идут не оттуда, а оттуда О, оттуда, вот Откуда им еще идти Туда же выброшены Добраться еще же как-то надо Я куда, кто Это Це... Сюжет про русский космос, еще я еще вам говорю. Мы вам в нем брехать не будем. Что ж вы такие неугомонные? В Совфеде призвали россиян не верить в коррупцию и разруху в России. Россиянам не стоит доверять сообщениям о коррупции и разрухе в стране, поскольку это лживые нарративы, распространяемые западными СМИ и лидерами мнений. А что, в таких и еще кто-то верит? Мы не. Мы наоборот ну, мы знаем, что коррупция, она только в Украине. На России такого нет и быть не может. Россия по новым водным ее пропаганды вообще прошла нас от нее от этой коррупции спасать. Чтобы мы потом вместе, обнявшись, как разогнались, и как, как, никуда не полетели, чего не скажу. Не имею права. Рассказывать про разруху нам в Софеде запретили. Глава Роскосмоса заявила о планах запускать 2-3 ракеты в месяц. Россия будет производить и запускать в космос до 30 ракет ежегодно, или 2-3 корабля в месяц в течение ближайших 10 лет, заявил глава Роскосмоса Дмитрий Баканов. А в брехню и в неадекватное восприятие действительности верить ну, не запрещало? Ну, туди верим, конечно верим. два 3 корабля в месяц, ну, такая абсолютно реальная задача никто же не обещал, что они точно будут взлетать. А запускать они их могут хоть ежесекундно. Под лед, под куда попало. Только, вот, только лучше не спрашивайте их про результаты. Роскосмос сообщил о повреждении элементов стартового стола на космодроме Байконур. Роскосмос, при пуске ракеты на Байконуре повреждены элементы стартового стола. Но цей старт мы им засчитываем, да? Ну и что, что после него там вообще все нахрен рухнуло? Чо, первый раз или что? Но поскольку про разруху нам говорить запретили, то, ну, если вкратце, то, ну, то все хорошо. В Роскосмосе рассказали, что ракета космического назначения стартовала штатно. Корабль успешно пристыковался к Международной космической станции, самочувствие экипажа в норме. А я вам что говорю? Там у них все хорошо, даже отлично. А вы вой такие подняли, вроде там все рухнуло. Да, там все рухнуло. Вообще нахрен все. Кроме самочувствия российской космонавтики. Она в норме. Россия впервые лишилась возможности отправлять людей в космос. На космодроме Байконур повредился стартовый комплекс номер 31. Это единственная площадка, с которой Россия сегодня может отправлять в космос пилотируемые корабли. Инцидент произошел сразу после запуска Союза МС-28 к МКС. О, и вот теперь давайте вот эту вашу коронную фразу про самочувствие экипажа в норме. Вот теперь оно в норме. Самочувствие всех экипажей, когда стало понятным, что уже никто никуда не летит. Бо когда ты начинаешь представлять, як у тебя идут дела при таком взлете, то ну, у тебя самочувствие ни хрена не в норме. Газовая струя двигателя первой ступени вырвала часть кабины обслуживания. Это выдвижная конструкция под стартовым столом, которая обеспечивает доступ к хвостовой части ракеты и закрывается бронированной шторой перед пуском. Повреждение ряда элементов стартового стола подтвердил и Роскосмос. Там заявили Интерфаксу, что после пусков такие дефекты не являются редкостью, а необходимые резервные элементы есть в наличии. Ой, как они умеют успокаивать, говорят. Так для нас это обычная история. Это не является редкостью, что там опять что-то упало или по что <laughs> тут такого нового? Починим. А не починим, а они не починят. Потому что вот это все делалось в Краматорске, а как там идут дела сейчас, ну, как бы не мне вам рассказывать, да? Ну, ты ничего страшного, говорят. Мы не починим, так полетит. Что нам из-за этого пуски отменять или что? По ведомостям надо летить. Эксперты, однако, оценивают происходящее иначе. Так, аналитик ракетных пусков Георгий Тришкин в комментарии за Инсайдер отметил, что площадка номер 31 оставалась единственной, откуда возможны пилотируемые запуски Союзов и Прогрессов. Издание уточняет, что другая площадка с таким функционалом была передана Музею космонавтики Казахстана, а все остальные предназначены для грузов. По словам Тришкина, повреждение может привести к переносу всех пилотируемых миссий на неопределенный срок. Зачем к переносу? Да отправят следующих космонавтов я груз. Первый раз или что? Оказывается. В истории пилотируемой космонавтики это действительно первый раз. Таки. Прошу занести это в перелик грандиозных путинских достижений. Популяризатор космонавтики Виталий Егоров в беседе с Deutsche Welle отметил, что обрушившаяся конструкция была схожа на один из обслуживающих балконов. Фактически с этого дня Россия лишилась возможности запускать людей в космос, чего не было со времен 1961 года, резюмировал он. Как же же они вовремя запретили говорить про разруху? Я бы, конечно, сейчас бы так их эту победную победу прокомментировал. Развалили нахрен все, что еще наш королев им построил. Ничего! Самочувствие отменное, плановое, ромадио. Как это все реализовать? из-за! Из-за аварии на Байконуре Россия временно не сможет отправлять в космос людей впервые с 1961 года. А еще теперь не ясно, как запускать к МКС грузы. Почему у Роскосмоса нет запасного варианта? А, то есть и с грузом и там тоже не все так хорошо, да? И тут молодцы, конечно, да. Интересно самочувствие экипажа на МКС. Оно улучшилось после того, как они это все узнали. Что вполне возможно, их уже и кормить там никто не будет, что, ну, ну а как? А как? Ну, вот хиба, что Може американці розжали і там, яку то ножку бушує в ілюмінатор там вкинуть? А якщо сильно розжалобиться, то може й дамо їх оттуда заберуть? Бо яких то ну других варіантів на Росії вже як вище було сказано, нема. Эксперт опроверг прекращение пилотируемой программы России из-за инцидента на Байконуре. Научный журналист Котов разобрал фейки о происшествии на Байконуре. Для полетов к Международной космической станции 31-я площадка на Байконуре очень важна. Но ни о какой потере пилотируемой программы России речи не идет. Это нагнетание ситуации. Об этом заявил член общественного совета Госкорпорации Роскосмос и научный журналист Михаил Котов. Котов также подробно разобрал ситуацию. По его словам, после старта ракеты «Союз-2.1А» реактивной струей выхлопных газов был повреждена кабина обслуживания площадки. Причины произошедшего выясняются. Площадка подлежит восстановлению. Роскосмос располагает достаточным количеством комплектующих и работа уже ведется, добавил он. Котов также назвал муссирование фейков вокруг ситуации намеренной акцией. Выгодной, понятной кому? Кому? Ну, ну от меня, например, непонятно. А еще мне непонятно, что ты сам истерику поднял, что там что-то не так, Коли... ну, Ты же, как там сказал, причины произошедшего выясняются. То ти для начала виясни все, а потім вже і приходь. І що ти мені підказуєш, що ми його ще довго не побачимо. Бо в російських традиціях, коли робота ведеться якась, то ну, це точно не про що і точно надовго. Предпринимавшиеся в 2018-2022 годах попытки руководства Роскосмоса либо восстановить Гагаринский старт, либо достроить первый стартовый комплекс на Восточном, расширив функционал башни обслуживания и закончив сооружение монтажно-испытательного корпуса под требования пилотируемых полетов, были отвергнуты курирующим вице-премьером и министром финансов Силуановым. Ну хоть кто-то взрослый у них там действительно нашелся. До какого они восьмой год всей толпой ходят такие, а вы им дулю каждый раз и так подносят нос осунули, говорят, такие нахрен космос. Який нахрен ремонт космодрома? Вы и так там уже получилось столько всего, что на эти бабки можно было сидячи дома вообще оптом весь космос скупить. Ну хотя бы свет нам включить. Жало слово так просить Роскосмос. Ну чтобы мы там при свете раздевались, ну что там действительно куда упало. И, и че было оно вообще? А может действительно лучше свет не включать? Скандал на стройке космодрома Восточной. Русскому космосу отключили свет за долги. Нет денег на электричество. Почему буксует строительство космодрома Восточной? Космодром Восточной вновь угодил в финансовый скандал. Пока американцы готовятся к новому витку космической гонки, строительство второй очереди отечественного космодрома остановилось из-за долгов генподрядчика за электроэнергию. Эх, не повезло. А только-то вот. только то собирались американцы догнать и перегнать, А тут взяли і світ виключили. І наоборот повезло. Тепер то там хоч нічого не згорить, не поламається. Осталось вирішити, ну, одну дійсну, таку маленьку проблемку. Як спасти пілотіройому космонавтику? Я придумав кстати. Записуйте. Попробуйте їх днем відправити, поки світло. Бо ну, варіант не летить, він чого як то не розсматривається. Придеться летіти, як хочете. Путин поставил три задачи с целью полета на Марс. Президент России Владимир Путин заявил, что у России есть планы по исследованию Луны, Марса и дальнего космоса в целом. Для этого нужно решить три задачи, считает глава государства. Какие? ну, давайте мам, говорить, наверное, лучше не будем. Бо про коррупцию и про разруху нам, нам говорить запретили. Э, а третью проблему только что сами чули. Путин и фамилия. Якому новості, похоже, вже ніхто даже і не розказує, щоб не розстраювати. Да, що там, що там, там поламали, там виключили з міжнародних космічних площадок, які вже в 2022 році нахрен повиганяли. А воно сидить, яке на Марс зібралось летіти. Так може, -то, давайте, може, його самого туди і відправимо з виключеним електричством, з поломаною кабіною. І одразу ж кучу проблем для всіх вирішить. Кстати, а чого він ще до сих пор не там? Год 2018. Путин анонсировал полет российской миссии на Марс в 2019 году. Россия запустит миссию на Марс после реализации лунной программы, а в рамках нового исследования Луны российские специалисты постараются осуществить высадки на полюса, заявил президент Владимир Путин. Мы сейчас будем там осуществлять беспилотные, а потом и пилотируемые пуски для исследования дальнего космоса и лунная программа, затем исследование Марса. Первое это совсем скоро, в 2019 году. Потом мы собираемся запустить в сторону Марса миссию сказал Путин в фильме Андрея Кондрашова, который был опубликован в соцсетях его коллеги Дмитрия Киселева. А что вы не назвали эту грандиозную программу «Марс за три дня», а? Який вы что, в 2019-м должны были штурмом взять, сразу вот так с двух полюсов зайти, а? в клешни взять. И при этом же даже разрушать ничего не надо. Там пейзаж сразу такие, как вот на Донбассе, где вы Теж вже сколько летает літаєте, ніяк нікуди долетіти не можете. Так що я не знаю, може і жалко, звісно, що вони ще 6 років тому туди не улетіли. Так бы, може б ми і забули б вже про них. Там вони все, я не знаю. Може допомогти то може підсадити. Хоча толку, вони ж все одно ще не успіють туди долетіти, зверху всі так попадають, бо, ну, прав був Гагарин, коли говорив, що, як він говорив, рождений ползать летать не може. Это же Гагарин говорил, Колян. А кто? Писал, дикий. А, ну тоже ж на Г. А них все на г. Даже космос.